пишу. Сергей Чикрин, поздравляю с хорошим результатом. Спасибо. Такая боевая ничья, очень зрелищная игра. Первые эмоции. Эмоции положительные. Игра хорошая получалась, потому что обе команды, в принципе, относительно удовлетворены игрой. Может, не результатом, но игра, в принципе, получилась довольно-таки интересной для болельщиков сначала. Мы выиграли с большим результатом, потому что Спартак отыгрывался. Результат очень... Ну, результат не очень хороший, но игра, мне кажется, была неплохой. Как думаешь, вот в конце упустили, сначала вели много, да? Вот что случилось? Какой-то переломный момент, устали, не хватило концентрации? Физически Не хватило физики. Ну, концентрации нет, игру Спартака всегда настраиваешься, потому что это лидер. Да, немножко потери. Потому что за это Спартак винтил темп, но мы его не смогли держать в конце. Закончился первый круг. Добились ли вы результатов, которые ставили перед этим? Но основная задача была остаться в первой группе, мы достигли, поэтому можно сказать, что на данном этапе результат достигнут. Просто сейчас все будет сначала, поэтому все вперед. Спасибо за интервью. Пожалуйста. Счастливо.